І раніше почав опять розвиватися ігорний бізнес, який запрещен согласно законодательству, а законом України про заборону грального бізнесу. Статтю 1 закону визначено, що є гральним бізнесом. Гральним бізнесом є надання послуг з організації, проведення, а також із залученням комп'ютерної техніки, інтерактивної техніки, можливості шляхом зроблення ставки отримати виграш. Причому законодавець передбачив будь-які форми існування зазначеного горного бізнесу і передбачив можливість, в тому числі, що він може бути, скажімо так, законспірованим. Наприклад, якщо сервер, який здійснює. Скажем так, вирішує питання випадковості комбінації, може знаходитись за кордоном. Як ми почули від правоохоронців, що це унеможливлює викриття і тому немає судової перспективи. Це невірне тлумачення зазначеного закону, оскільки будь-яка з дій, яка описана в статті першої закону України, є закінченим складом злочину. Зараз під виглядом інтернет-кафе працює зазначений заклад. Ось такий же заклад працює у нас на вулиці. Проспект Жовтневого, Південний і зараз поступила інформація, що відкривається ще три заклади. Міліція ставиться скажімо так, сумнівно до того, що це є гральний бізнес, однак це є очевидним, ми вже не раз виставляли, а зараз покажемо та продемонструємо, як воно є в дії. What's there for the low Ну, тоже терминал. Такой он тут больше ничего на нем нету, кроме. Да, Сразу продолжает вести телефон. Угу. А что там дальше? Надо открыть счет, да, Нажимать на Новый номер? Ну да. Открыть счет. Открыть счет. Ждем смс. что, дают что-то они? Да. да. Да? Те же игры, да, что пирамидки там все есть? Да, да. Угу. Теперь куда его сюда наводить? Код какой? 101, будем сейчас сюда выводить. 187, есть. Теперь войти в личный кабинет, есть. дальше пополнить счет. Угу. Когда снимать, так же самое заходите и снять но он и выдает этот отток? Да, он и выдает и принимает, но правда он в одной коробке принимает, а если на выдаче нет, то то, что засовывает, они туда не идут. Ну это неважно пока. А телефоны можно пополнить или нет этим? Нет, нет. Телефон уже. Все, ставьте купил, Купюру. купюру. готово и завершение счета. Завершение работы. Готово. Завершение работы, да? Да. Это обязательно. Да. Все. Теперь на компьютер. И, угу. там, и там то же самое Суп... вводите. Номер телефона Суп... или заход. Суп... и внизу код. И будет хорошо все. Ну, давай, Да. и пароль тот, который да, нам пришел. Вот, пополним. Так, 101.87. Телефон надо водить как э, А телефон что, через основу надо наводить, да?

200 гривен, то, что мы положили. Ну вот, для оплаты товаров и услуг, игры и развлечений. Это оно, наверное. Не. Идите свой, свой, 100.87, да? Нет, отойди, это, наверное, номер телефона. Да, наверное, тот сумма. Адреса, наверное, нет. Мон, кредит 10 внизу где кредит? Ну, внизу, внизу кредит 10 нет, один кредит 10 копеек ну, теперь выбираем а, значит у тебя 10 копеек линии. там мы выбираем Увеличить ставку. Вот это увеличиваем ставку, да, Макс? 75 максимально. Так, вот надо нам увеличить ставку, по-моему, да? 嗯，好、uh，过来。 Может, что не, уже что ли Смотрим. У меня уже опять 196, не было 300. Ну, 417. Можно перебивать их. Сейчас идем. Сейчас, нет времени. Да. увеличим ставку вот это теперь пополнить что Что-то выходить надо, Вот это надо пополнить что-то, да? Так, это осталось 3,50 у нас, да? Баланс. I <laughs> Ну все, у нас закончились деньги. Весь не вкусно. видишь в нашей стране все нормально у людей деньги есть на самом деле это не деньги это просто болезнь которая пользуются те кто на этом наживаются страдают от этого семьи в которых есть игроманы которые буквально с дома выносят все как говорят э, игроки и как говорят э, те кто скажем так организовывают э, это люди как правило одни и те же то есть этот бизнес уже известен и они Готовы там друг друга покрывать, готовы собираться в квартирах, но лишь бы была возможность как бы поиграть. Я не знаю, кто из властей, кто из правоохранительных органов разрешил этот бизнес, но я же говорю, как заявил но прибывший начальник по борьбе МВД по борьбе с экономическим преступлением, то пока здесь он ничего противозаконного не видит. Но мы увидели с вами абсолютно другую картину. Чистой воды, азартные игры, те же самые старые игровые автоматы, та же самая старая затемненная атмосфера. Специально увеличена стоимость зарплата услуг интернета. То есть, если в других залах стоит час интернета в районе 5-7 гривен, ну, до 10, то здесь стоит 20 гривен. То есть, для чего? Чтобы посторонние люди сюда как бы интернетом не заходили пользоваться. Здесь стоит сразу особый браузер, который не сохраняет истории. Здесь сразу стоит отправка как бы к играм. То есть, и полностью программное обеспечение терминал и сам как, как бы компьютер оно полностью завязан на целостную игровую систему, дает возможность как ставить ставки, так и дает возможность получать прибыль. Поэтому никаких проблем в документировании здесь сотрудникам милиции я не вижу. Если сотрудники милиции не предпримут э, мер к борьбе, ну, тогда общественность будет как и с металлом, с дизельным топливом, с остальными проблемами бороться самостоятельно.